Здравствуйте, мои дорогие! Добро пожаловать на расклад. Сегодня он называется «Что у него с женой?» или «Что у него с той женщиной, с которой он живет?». Так, переворачивается здесь у нас остывшие чувства, манипуляции. Итак, что у них в отношениях происходит сейчас с его женой? Давайте будем смотреть. Посмотрим, в каких энергиях находится мужчина сейчас, в каких энергиях находится женщина. Итак, мужчина. Что с ним происходит? Мужчина живет в свое удовольствие. Достаточно эгоистичная позиция. Да, но что-то тяжело. Такое чувство, что прошлое еще их держит вместе, вот с точки зрения мужчины. У женщины здесь очень много непонятных моментов. Прошу прощения. У женщины очень много непонятных моментов, которые она хотела бы выяснить. Много иллюзий, самообмана. Все туманно для нее. Такое впечатление, что ей непонятно, куда эти отношения идут, что будет дальше. Что касается мужчины. Мужчина больше живет в прошлом. Возможно, это именно то, что его держит в этих отношениях. Память о прошлом, о том, что когда-то эти отношения были полны любви и обещаний каких-то, и нужно сейчас это все поддерживать. Но ему становится все тяжелее и тяжелее. То есть у него ощущение, что он тянет какой-то тяжелый груз на себе. Это уже не в радость. То, что было в прошлом, осталось в прошлом, но сейчас у него ощущение тяжести, какой-то неподъемной ноши, которую приходится на себе тянуть. Тем не менее, мужчина себе ни в чем не отказывает. Здесь достаточно эгоистичная позиция, то есть у меня такое впечатление, что он себе выбрал такую политику вот по девятке пентаклей, что я не могу сейчас изменить ситуацию, но я буду из этой ситуации брать для себя все, что смогу. Выбирать самое лучшее для себя, найти какую-то свою зону комфорта и в ней жить, в ней находиться. То есть достаточно эгоистичная позиция, он для себя берет все, что возможно из этих отношений. Что касается нашей женщины, дамы, его жены, то здесь у нее достаточно активная позиция с одной стороны. То есть она пытается эти отношения как-то строить, сохранять, активность проявлять именно в сторону мужчины. Возможно, у нее требовательная позиция, когда она требует от него каких-то усилий, какого-то вклада в семью. И не будь эгоистом, а давай делай что-то для семьи, потому что у нас с тобой есть общее прошлое, где ты мне обещал вот это все. И женщина здесь достаточно решительно настроена. Как я уже сказала, может быть очень требовательной, может быть очень страстной. Кстати, если у них есть интим, мы можем это потом посмотреть. Но при этом она прекрасно понимает, что что-то скрыто такое в их отношениях, что не озвучивается. То есть между ними нету откровенности. Тут или женщина что-то скрывает, прячет, или же она понимает, что мужчина что-то скрывает и прячет. Потому что очень много каких-то неопределенных моментов. Здесь может быть самообман со стороны женщины, когда она пытается себя обманывать и видеть не то, что есть на самом деле, пытается себя как-то успокаивать. Также женщина может быть очень эмоциональной, излишне эмоциональной, когда она может впадать в различные состояния, она может ему устраивать истерики, кстати, может быть очень вспыльчивой именно в связи вот со своими циклами Луны, да. Ну и вообще ее показывают здесь императрица, это женщина, которая нацелена, ориентирована на семью, на сохранение отношений, во что бы то ни стало, то есть она будет держать мужчину, она будет держать семью, она будет стараться делать все для дома, для семьи. То есть она именно ориентирована на это. И императрица тоже может быть очень требовательной, очень категоричной. Я бы не сказала, что здесь она себя ощущает жертвой. Она, скорее всего, пытается свои какие-то сомнения заглушить, преодолеть и, возможно, получить от мужчины какие-то ответы. Или добиться от него каких-то действий. Возможно, подтверждение того, что он все еще в семье, что он все еще в отношениях и что он готов что-то делать. Но мужчина тянет на себе вот эту тяжкую ношу. То есть это его ощущение, что его ноша очень тяжелая. Давайте посмотрим, что между ними конкретно сейчас, в настоящий момент. Но здесь обман, предательство, ощущение обиды, ощущение, что каждый в чем-то был обманут и обманывался. Каждый сам по себе в этих отношениях по отшельнику.
Они стараются эти отношения сохранять. В основном женщина старается как-то балансировать, подстраиваться, где-то находить компромиссы. Мужчина чувствует себя обманутым в этих отношениях, как будто не оправдались его ожидания. Ему обещали сказки вечной любви, а женщина оказалась очень требовательной, даже жесткой, возможно, истеричной, такой нестабильной в своих эмоциях. И теперь он говорит, ну я же на это не подписывался, но теперь уйти ему все равно очень тяжело из этих отношений. Поэтому он остается. И здесь вот по отшельнику каждый из них сам по себе, каждый пытается как-то вырулить из этой ситуации, найти какие-то компромиссы. В общем, я скажу так, каждый выживает здесь как может. Вот такие здесь отношения. Так, давайте посмотрим, почему мужчина остается до сих пор в этих отношениях. Почему он до сих пор в этих отношениях? Он себя все время тешит такой мыслью, надеждой, что я в любой момент могу из этих отношений выйти. Вот по двойке жезлов. Он говорит, да, я здесь, но у меня всегда есть выбор. Но это, кстати, может быть самообман. Но человек, ему так легче думать, что я могу уйти в любой момент. Может ли он уйти в любой момент? Ну, он верит в то, что да, что он может уйти, он в это верит, если какой-то наступит такой критический момент для него, эмоциональный, когда он или не сможет больше это выносить, то есть когда эмоции уже перельются через край, или когда он сильно-сильно влюбится. В общем, когда он почувствует, что эмоционально он больше не вытягивает эту ситуацию, вот тогда он реально может уйти из этих отношений. А сейчас что его держит? Ну что, обязательства. Королева Пентаклей здесь. То, что он женат, то, что у него есть жена, то, что, опять же, это какие-то обязательства, которые когда-то он взял на себя, женился на этой женщине. Также можно сказать, что да, вот эта вот женщина его и держит всеми силами, в том числе может давить на его эмоции. На его эмоции, на чувство долга, ну и по своей просто особенности, как императрица и как королева Пентаклей, она, конечно, будет его держать, потому что для нее очень важна стабильность, пусть эта стабильность даже видимость, просто видимость. Пусть внутри у них там происходит все, что угодно, но снаружи, с точки зрения окружающих, у них семья, и все у них должно быть хорошо. То есть, я бы сказала, чувство долга его держит. Давайте посмотрим, почему она остается в отношениях, что ее держит. Хотя нам уже показали, что ее держит. По сути, она сама держит эти отношения. Что ее держит в отношениях? Король чаш. Мужчина, которого она любит. Да, то есть у нее есть чувство к этому человеку. Она, возможно, однолюб по своей природе. И когда-то она в него влюбилась, и это было взаимно. У них было много хороших моментов. Возможно, что они много лет вместе, кстати. И да, до сих пор у нее есть любовь, у нее есть привязанность, или она так считает. Потому что не забываем, что здесь есть самообман какой-то. Но она считает, что она этого человека любит, и именно поэтому она держится за него и держит его в отношениях. Что еще? Материальное благополучие, материальная безопасность. Скорее всего, этот мужчина является основным добытчиком в семье, зарабатывает деньги. Хотя она сама тоже может зарабатывать, она сама тоже может стоять на ногах неплохо, но мужчина для нее является как бы такой подушкой безопасности, человек, который работает, на чью зарплату она может рассчитывать, что мужчина стабильный, надежный, что бы там у него ни происходило в жизни, но все равно вот свою зарплату он приносит к ней. И это для нее очень важно. А какие у нее чувства к этому человеку? Чувства. Она его любит. Вот мне уже второй раз здесь показывают, что она его любит. Здесь король чаш, королева чаш. Да, это любовь у нее. Поэтому, конечно, она будет делать все, чтобы эти отношения держать, сохранять, потому что есть любовь, помимо материальных соображений. А какие чувства у него к ней? Его истинные чувства к ней, к этой женщине. Шестерка мечей. Ну, знаете, он бы хотел выйти из этих отношений.
Это ощущение, когда все, что было, уже прошло, все в прошлом. И сейчас он даже не думает об этих чувствах. Здесь, знаете, вот такое, что все в прошлом, но я от этого прошлого никуда не могу деться. То есть это прошлое остается со мной все равно. Какие чувства еще? Ну, что это? Это скорее ощущение, что он должен что-то делать в этих отношениях. Конечно, это не безразличие. У него есть и определенная привязанность к этой женщине, и определенный интерес, и главным образом интерес поддерживать как-то ситуацию, проявлять какую-то активность, потому что он понимает, что от него этого ожидают, что он будет как-то активен в этих отношениях и активен по отношению к ней. Но мне здесь не показывают никаких чувств. Это скорее, опять же, понимание того, что от него ожидается. Он должен проявлять какую-то активность. Ну, давайте еще спросим чувства. Ну что здесь? Это не чувство, это привычка, это рутина, материальные соображения, это соображение какой-то безопасности. Все очень знакомо и понятно. Это опять же зона комфорта, из которой не хочется выходить. Здесь нету чувств. Все чувства здесь в прошлом. Чувства здесь у нее. У него привычка, чувство долга. И тут еще ощущение, что он особо никуда не может деться. Вот как я уже сказала, все в прошлом, но прошлое всегда со мной. Я не могу вырваться из него. Ему скучно в этих отношениях. Вот помимо рутины, обязательств, чувства долга, какой-то тяжкой ноши, ну и того, что он сам для себя находит какие-то удовольствия в этой жизни, вот очень такие эгоистичные, чем-то себя тешит, да. Помимо этого ничего он не получает в этих отношениях. Что касается удовольствия, я не знаю, что за удовольствие здесь, чем он себя тешит. Давайте спросим, чем он себя тешит, какой выход, какие отдушины он находит. Если вы сейчас в отношениях с этим мужчиной, то, возможно, это вы и есть его отдушина. Чем он себя тешит, какие отдушины он находит для себя. Колесо фортуны. В казино, что ли, играет? Ну, я шучу, вовсе не обязательно, конечно, хотя у кого-то может быть и такое. Колесо фортуны, но он больше надеется на то, что эти отношения как-то закончатся, что все так повернется, что я не знаю, что должно произойти, чтобы отношения закончились. Но он как будто ждет завершения этих отношений. Так а какие отдушины у него? Он потакает каким-то своим слабостям, своему эгоизму, находит что-то для себя. Он как будто бы находит для себя отдушину в том, что надеется, что отношения каким-то чудесным образом завершатся. Ждет как будто поворота судьбы, который принесет ему завершение отношений и, соответственно, счастье, удовольствие, удовлетворение. Ну а вообще его отдушина — это он сам. Чем бы он ни занимался, но он все время будет стараться и делает так, как лучше ему. То есть он просто уходит в себя и находит для себя какие-то занятия, развлечения, которые ему доставляют радость. И особо, я думаю, что вот его семейная жизнь, она проходит где-то там стороной. Он сконцентрирован на себе, на своих удовольствиях. Хоть нам и не показывают, кто здесь у него отдушина. Давайте посмотрим перспективы для них на ближайшее время. Перспективы для них на ближайшее будущее. Что, возможно, будет у них происходить? Ну, тут какой-то уход идет. Неужели наступит какой-то крах? Уход, и как будто события начинают развиваться стремительно. Угу. Какое-то решение будет принято. Интересно. Знаете, здесь такое впечатление, что у кого-то лопнет терпение и кого-то сильно переклинит, скорее всего, мужчину, потому что он прям ждет, не дождется какого-то завершения, какого-то итога. Он прямо хочет этого. И вот здесь такое впечатление, что кони просто сорвутся с цепей, да, из чего там кони срываются. И мужчина просто пойдет за своей страстью, пойдет за своим желанием, пойдет туда, где ему лучше. Вот что здесь происходит. Здесь у нас 8 чаш, колесница, сила и король жезлов.
Король жезлов будет двигаться в соответствии со своими желаниями, со своими страстями. Сила нам говорит о том же самом. Конечно, он может эти страсти сдерживать до поры до времени, но мне здесь показывают движение к чему-то новому. Что-то произойдет такое, что мужчина может на самом деле решить вот эту ситуацию для себя раз и навсегда. Возьмет контроль над ситуацией в свои руки, скажет: мне надоело просто жить вот под этой тяжестью чувства долга, и я хочу следовать своим желаниям, своим стремлениям, своей любви, возможно. Вот так. Так что, знаете, у кого-то здесь есть такая перспектива, что что-то случится в отношениях, что-то произойдет, какие-то будут перемены. Давайте теперь для тех, кто сейчас в отношениях с этим мужчиной, посмотрим его чувства к вам, его мысли о вас. Сейчас я это уберу. Я возьму другую колоду, и мы спросим его чувства к вам, его мысли о вас. Итак, что же он чувствует к вам, его чувства к вам? Желание перемен, желание встречи, желание контакта. Но знаете, здесь идет такое желание что-то сделать, чтобы события начали двигаться куда-то, чтобы они стали разворачиваться таким образом, чтобы вы смогли быть вместе, да, или чтобы, по крайней мере, чтобы между вами происходил какой-то более нормальный такой, более полноценный обмен, да, чтобы он мог вам больше давать, или чтобы вы могли чаще встречаться. У него есть желание как-то изменить события каким-то своим действием. Желание счастья, желание вот этого ощущения наполненности, благополучия, любви, света. Такое впечатление, что именно с вами мужчина видит вот себя в таком в счастливом состоянии. Ждет этого момента, ждет. Похоже, что долго. Возможно, ваши отношения тянутся долго. Может быть, здесь то больше общения, то меньше. Но, в общем, здесь такое затяжное нечто, что может сложиться, то не может сложиться. В общем, здесь очень все зыбко. Да. Очень много сомнений, каких-то несостыковок. То он не может, то вы не можете, то что-то еще не получается. И мужчина постоянно находится в ожидании. Возможно, и вы тоже. И он знает, что вы тоже. Это как постоянное ожидание друг друга, постоянное ожидание каких-то или удобных моментов, или стечения обстоятельств, как все так может сложиться, чтобы мы наконец-то смогли быть вместе, или чтобы мы смогли встретиться, или просто даже поговорить по телефону. Потому что даже это не всегда получается. Вот здесь мне такое показывают. Постоянно какие-то нужно как-то подстраиваться, подгонять свои обстоятельства под вот эти все ситуации. Что у него в чувствах к вам? Что он чувствует? Ну, конечно, здесь чувства есть, здесь есть влюбленность. Он видит вас как свою любимую женщину, как прекрасную женщину. Женщина именно, которая к себе может притягивать, обвораживать, вместе с тем очень независимую. Женщину он видит, которая нравится не только ему, а нравится очень многим. Здесь может быть и ревность. И знаете, он бы хотел это все перевести на более стабильные рельсы. Он бы хотел с вами какой-то стабильности. Не вот такого вечного ожидания, получится, не получится, сможем мы поговорить или нет, а именно, чтобы это перешло в такую, в обычную рутину, чтобы ему было комфортно с вами каждый день. И он думает, как бы это сделать, да, вот как это можно сделать, чтобы буквально, чтобы я свою зарплату приносил не туда, где я живу, а вам, своей любимой женщине. Ну, о зарплате это я шучу, но на самом деле он хочет с вами стабильности, потому что он испытывает к вам чувства. Что бы он хотел вам сейчас сказать в этот момент? Что бы он хотел вам сказать? Мне очень тяжело, он говорит. Мне тяжело все.
Мне и там тяжело, и без тебя тяжело, и с тобой мне тяжело, потому что ситуация такая нестабильная, нету вот этой стабильности. Тяжело, говорит, мне все это решить. Я уже, говорит, не знаю, как мне еще хитрить, что мне придумать, как мне изловчиться и извернуться из этой ситуации, чтобы сделать так, чтобы мы были вместе, чтобы все было нормально, чтобы между нами были полноценные отношения. И здесь есть усталость. Вот именно ему тяжело, он устал от того, что приходится постоянно врать. Возможно, даже вам. Ну, и то, что дома ему приходится врать, это наверняка. Но даже вам, возможно, он иногда врет, может быть, с самыми лучшими намерениями, просто чтобы объяснить, почему он не может быть с вами в настоящий момент. Он устал от этого. Он говорит, очень тебя хочу, постоянно о тебе думаю, у меня к тебе есть огромное желание. То есть здесь не только чувства, здесь не только вот эмоциональная такая наполненность, когда вот он с вами, да, он себя чувствует счастливым. Это еще и физическое желание, это страсть, это притяжение. Я тебя хочу, он говорит. Хочу быть вместе, хочу, чтобы у нас был общий дом. И тогда нам не надо будет хитрить, изворачиваться, прятаться где-то там по углам. Тогда мы сможем быть вместе в нашем доме, и нам не надо будет ни от кого скрываться. Хочет стабильности, вот как я говорила уже. Я хочу приносить свою зарплату тебе, он говорит, вот так. Король жезлов. Ну, здесь есть надежда, что он сможет все-таки все решить так, как оно должно быть в его представлении. Опять здесь есть страсть, желание, притяжение, любовь. И он хочет именно сделать так, и он чувствует, что он должен это сделать. Как мужчина, как король жезлов. Он чувствует, что вообще-то все зависит от него. Это его должно быть решение, это его должен быть поступок. И он это понимает. Так что здесь есть своего рода обещание, что подожди, сейчас, конечно, все мне тяжело, и я устала от этой ситуации, но я постараюсь что-то изменить. Давайте посмотрим перспективы для вас с ним именно на ближайшее время. Что будет? Смотрите, вот тоже колесница, так же, как и там. Там по перспективам была колесница, когда человек реально берет ситуацию под контроль, что-то меняет, куда-то направляется уже в другую жизнь, в другие сферы, в другой город, возможно, в другую страну, если вы, может быть, живете на расстоянии друг от друга. Может быть, он поедет к вам, плюнет на все, бросит все и поедет, помчится. Или скажет, чтобы вы приехали. Ну, будет бороться. Будет здесь, конечно, борьба за новое начало. Вот. Да. Знаете, здесь реально есть возможность нового начала, что что-то изменится. Но какие-то сложности мне здесь показывают, финансовые. То есть какие-то финансовые вопросы должны будут решиться. И, возможно, в какие-то моменты это будет проблематично именно с финансами. Будет их не хватать, или, я не знаю, там, если это развод, например, то, соответственно, это тоже финансово затратные вещи. В общем, какие-то могут быть проблемы на вашем пути. Вот именно когда начинается новая жизнь, какие-то проблемы надо будет решать. Не обязательно только финансы, это может быть проблема с жильем, это может быть просто нахождение каких-то компромиссов. Да, но что-то, конечно, придется преодолеть здесь. Я не могу сказать, что здесь все сплошные розы, лилии. Здесь, конечно, будут сложности. Но смотрите, итог мне показывает 10 чаш. То есть это счастье, люди счастливы вместе. Они могут решить все проблемы, найти общий язык. Самое главное – это счастье. Это эмоциональное счастье, это наполненность. Когда люди вместе, они могут, в принципе, все преодолеть. Вот по 10 чаш. Так что здесь очень хорошие перспективы. Я надеюсь, что так и будет. Да будет так. На этом я закончу свой расклад. Спасибо вам большое за внимание. Всем, кто досмотрел. Подпишитесь на канал, поставьте лайк этому видео, если вам понравилось.
И до следующих раскладов. Пока-пока.